Ветряные станции обходятся крайне дорого, а сами они могут нанести серьезный ущерб природе. Такаев. Современные передовые технологии позволяют эффективно очищать уголь, чтобы он не вредил окружающей среде. При этом его использование дешевле ветровой, солнечной и газовой энергии, отметил президент. Также он высказался о мировой климатической повестке. Больше напоминает масштабное мошенничество. Казахстан ежегодно добывает 113 миллионов тонн угля и по этому показателю входит в десятку ведущих стран мира.